Біло ровне. Мирноградська громада. Люди, які залишилися ще в місті, потребуючи допомоги. Я как рыба? Хорошая была? Хорошая. Очень хорошая. Но больше нету. Вы так кричите, что мне хочется. Хоть иди сам лови ее. Хоть, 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 хоть ныряй за ней. Мало? Сало. Сало. Ну вообще, мы молодцы. Кусан в областной. Ну как вот У вас что-то становится физически, духовно лучше? Нет. ...�나? Напомните, мы вам этот раз дадим, это будет, вы только не съедайте их, это будет календари, хорошо? вы привыкли, что мы это даем вам, Даем вам каждому, каждый дом, мы дадим по календарю вам на 24-й год, хорошо? Вы только напомните, Ой, на 25-й, правильно. Давай. Если пришла беда, то нам скажите поможет, но через все года видел я руку Божью, -на тебя, сердце больнее ранит, только Господь любят. Руки к тебе протянет, мир не поймет тебя, сердце больнее ранит, только Господь любя, руки к тебе протянет, были всю душу Ему, горести или страдания даже кромешную тьму. Он превратит сияние, стань на колени, друг. Если скорбей так много, и ты познаешь суть, Счастье вообще не с Богом, мир не поймет тебя. Сердце больнее ранит, только Господь любя, руки к тебе протянет, мир не поймет тебя, сердце больнее ранит, только Господь любя, руки к тебе протянет. вместе, что мы живы, знаете, что видим друг друга, мы видим вас, вы видите нас. Знаете, я вам хочу сказать, что Иисус тоже на всем месте, и Он видит всех вас. Он знает, знаете, что у вас в сердце. Может, муж не знает, что у жены на сердце, жена не знает, что у мужа на сердце, но Христос знает, что у вас на сердце. Он знает, когда вам больно, Он знает, когда вам хорошо, Он знает все ваши нужды, Он знает даже, сколько волос на нашей голове. Никто не знает, никто сочетать, никакой ученый не может. А Господь знает, и Он любит вас. Вы знаете, мы здесь не потому, что мы такие, потому что Господь такой. Потому что Его любовь такая. Его любовь нас привела сюда для того, чтобы помочь вам. Для того, чтобы ту любовь Иисуса передать вам. И Он любит вас. И Он хочет, знаете, чтобы эта любовь Его поселилась в ваших сердцах. Мы все квартиранты на этой земле. Вечного ничего на этой земле нет. Мы видим сами, мы видим по этим разрушениям, по всему, что творится в мире. Воскрись, на кого так страшно, я иду за Иисусом, святый лик Воскрес, я йду за Христом, мене він, веде. ти моя надія, життя не моє, Хоч ти треба скрізь, я йду за Христом, мене він веде, Ісус сам сказав, я світло для світу. А за мною йде, життя во знайде, за ним ними дусі, небесну країну, хоч тебе воскрізь, я йду за Христом в мене від мене, за ними дусі. Небесну країну. земле воскрес, я иду за Христом, меня небе Твой дышь. Когда я уйду в землю и слезы обитрят, спаситель меня, тогда я увидю лица Иисуса скінчиться мій тут на цей земли землі о слава йому тоді я побачу везде Ісуса скінчиться мій тут на цій землі о слава йому И раз мы говорили и дальше будем говорить, что для Бога важная в первую очередь душа. Он кормит, все посылает, не оставляет. Но душа самая важная, она бессмертная, друзья. Душа самая дорогая, то, что сотворил Господь для вас и для меня. Мы часто, вы знаете, люди не говорят, у меня много приобрел, богатство. Вы знаете, когда-то был один человек, описывает Библия, который написано собрал большой урожай в поле. Богатый человек. Посмотрел у него житницы, старые бомбары не помещается урожай. И он говорит, написано, сам себе, много я собрал, сломаю житницы старые, построю новые, соберу все туда, скажу, душа, ешь, пей, веселись, ибо много добра лежит у меня, ну, у тебя. И Бог говорит, безумный на него. Иисус Христос рассказывает о прежде, говорит, безумный. Бог говорит, сию ночь заберу душу твою, кому это все достанется? Друзья, вы знаете, мы люди, часто на похоронах, не знаю, как вы тоже в селе, я живу в селе. Люди иногда смотрят на кого-то человека, богатого, кто, знаете, был, ну я имею в виду, есть нормальные люди, богатые, да, есть такие нечестивые, на крови построен был бизнес, еще на чем-то. И говорят, ничего ж не заберешь, говорят. Да, люди так часто говорят, ничего ж не заберет, зачем ему все это? И, знаете, приходит момент, когда человек ничего не может. И я написал, нах человек родился, нах возвращается, ничего не может взять с этой земли, ничего не можем забрать. Но душа, братья и сестры, дорогие друзья, душа наша, она драгоценная перед Богом. Душа, которая, за которую Бог пострадал, чтобы дать ей вечную жизнь. Тело наше, оно, к сожалению, временно. Сегодня вы знаете, что болит. Скажите, чувствуете, что есть какой-то груз? Скажите, Божий Сын, прости, мы все люди, друзья. И мы все грешные на этой земле. И нуждаемся, чтобы Сын Божий, Он помиловал всех нас. Аминь? Аминь. Аминь. Молимся. Добрый вечный Иисус Христос. Божий Сын, мы благодарим Тебя за это утро и за этот день. Что наш день, Боже, начался на этом месте. И мы с этими людьми, Боже, можем благодарить Тебя за то, что Ты Бог, который посылает все необходимое. И мы, Боже, благодарными сердцами благодарим Тебя, что Ты заботишься за каждого человека на этом месте. Что Ты переживаешь, Боже, благословляешь и не оставляешь, Боже. Благослови это село ровное, Боже. Во имя Иисуса Христа благослови женщин. Благослови мужчин, благослови каждого человека. Я прошу тебя на этом месте. Рука твоя и милость твоя, Боже, пусть покроют. Пусть, Боже, твое благословение придет в их жизнь. Потому что ты тот, который переживает за души наши. Который хочет омыть кровью своей святой, пролитой, на Голгофской кресте снять грех и снять беззаконие, Боже. Я прошу тебя, благослови, Боже, всех этих людей. От малого до большого, я прошу тебя, благослови, Боже, и покрой милостью твоей. И Твоя благодать пусть будет над ними, Господь. Останови войну, Боже, в нашей стране. Смилуйся, Боже, над нами. Смилуйся, Боже, над мужчинами. Смилуйся, Боже, над братьями, над мужьями, над детьми, Боже, смилуйся. Мы просим Тебя, Господи, услышь молитву нашу, Боже, в это утро и в этот день, Боже, ибо милость Твоя, она и сегодня, Боже, обновляется. Ибо Ты сильный Бог, который может остановить войну. Ты сильный Бог, который сильный помиловать и благословить, Боже, нас. Я прошу тебя, ты видишь, что Боже в страхе живет. Кто не знает, что делать, не знает, куда ехать, не знает, куда идти, Боже. Кто задает вопросы, Боже, а что есть завтра буду, что положу на свой стол, Боже, я прошу тебя, благослови, Боже, этих людей. Благослови, кто понимает, что душа, она временная жизнь человека, она временно благослови. И такие души, я прошу тебя, благослови и такие сердца, кто понимает, что надо с Богом примириться, Господь. И я прошу тебя, подай милость, подай прощение и подай милость на каждого из нас. И пусть имя Твое прославится на этом месте, Отец и Дух Святой. Аминь. Отче наш, сущий на небесах, да святится имя Твое, да придется царствие Твое, да будет воля Твоя и на земле, как и на небе. Хлеб наш насущный, подавай нам на каждый день и прости нам долги наши, как и мы прощаем должникам нашим. И не убеди нас в свои искушения, но избав нас от лукавого, ибо Твое есть царство, и сила, и слава во веки. Аминь. Могу дать YouTube, я А, хорошо. Очень, очень буду.